Сотрудниками Суворовского отдела полиции города Одессы на одной из улиц поселка Шевченко-3 была выявлена несовершеннолетняя девушка 1998 года рождения, после чего она была приглашена в Суворовский отдел полиции для установления ее личности, в ходе которого стало известно, что она является уроженкой Черниговской области и с июня 2015 года она находится в розыске как без вести пропавшая. О а местонахождении несовершеннолетней девушки было сообщено инициатором розыска. Проживаю в селе Маркетти, что на Черниговской области, в Бобровицком районе. В червні пішла з дому через то, що послалася з мамою, приїхала в Київ, в Києві познайомилася з людьми, в яких я жила і працювала, смотрела за ребенком. Потім, через некоторое время, я знову познайомилась з людьми. В которых тоже работала и жила, они меня э, кормили, одевали. Эм, э, короче, одним словом, э, мне было у них хорошо, они меня не обижали, относились э, ко мне хорошо. Э, я в Одессу приехала працювати где-то примерно 4-5 месяцев назад. Ну, работала в этих людей Меня, правда, они не обижали Оставляли на меня дом большой Я смотрела за детьми тремя а Потом пошла в семью работать Тоже нянечкой Смотрела за девочкой Здесь тоже на мене оставляли большой дом, одевали, кормили. Ну, одним словом, не спала на улице, как некоторые дети. Все було хорошо. Коротко. Мне у них нравилось. Коли ці люди побачили, що в через інтернет. Службі розшуку дітей, що мене розшукують рідні, то вони мені хотіли дати гроші, щоб і посадити мене на маршрутку, щоб я переїхала додому. А потім вони вирішили, що так буде краще, якщо мене передадуть через поліцейських, то я, звісно, що погодилася. Потому что уже хотела пачки видны. Вызови цель, так, на телефоне, да? Да.